Привет, Cover Project. Меня зовут Елена Безос, я дизайнер интерьера и приглашаю вас посмотреть на мой новый проект московской квартиры с элементами ваби-саби. С будущими клиентами мы познакомились совершенно случайно. Мой поставщик света, с кем я уже работала, сотрудничала несколько лет, оказался лучшим другом моих будущих клиентов. И, соответственно, в режиме работы у него сложилось обо мне приятное впечатление, он меня рекомендовал своим друзьям. Так получилось, что у нас с клиентами изначально установилась особая связь, и мы друг друга хорошо понимали, и в результате получился вот такой красивый проект. Брифом был необычный запрос на так называемый ресторанный аскетичный ваби-саби, но в квартире возле Кремля. У клиентов особый уникальный вкус, у них много насмотренности. Мне вообще в этом плане повезло с ними, потому что они четко понимают, что они хотели, и выдали мне четкое ТЗ, но в виде картинок. Исходя из этих фотографий, это выяснилось, что это стиль ваби-саби, но клиентка попросила сделать квартиру более уютную. Потому что все-таки ваби-саби это много дерева, это что-то попроще. Вообще философия ваби-саби совершенная в несовершенствах. Квартира предназначается для молодой семьи, у которой уже есть двое деток и ожидается пополнение. Именно поэтому здесь есть взрослая зона и зона детских. Две детские, в одной из них установлены две кроватки. Эта квартира наполнена натуральными материалами: травертин, дерево, натуральная штукатурка. Клиенты ведут здоровый образ жизни, и, естественно, они изначально уточнили еще раз, что они хотели бы видеть только натуральные материалы у себя в квартире, дышать натуральными материалами, чтобы здесь все было экологично. KSM Home. Ребята, конечно, просто уникальные, удивительные. Хочется их отдельно поблагодарить за то, что на этом проекте так ребята проявились и выполнили все с особой заботой и любовью, в том числе и ко мне. Кстати, у KSM Home тоже стояла непростая задача, потому что у нас здесь много действительно сложной мебели. Опять же, которой не пойдешь просто и не закажешь, потому что исполнение требует особых усилий, особых умений и особой тщательности проработки конструктива. Допустим, таких элементов квартиры, как стол обеденный, тумба в ванной комнате в одной из детских. Вы знаете, когда я дизайнер, я связана с этим каждый день. Когда запрашиваешь что-то, говоришь, вот нужно так, так и так. Тебе привозят изделие, оно лучше, чем ты попросил. Стиль ваби-саби Джапанди сейчас очень трендовый. Лично для меня дебют в квартире. До квартиры я выполняла что-то подобное в бьюти-пространстве, но в квартире первый раз. В эту квартиру нужны были необычные светильники в виде каких-то каменных фактур, и найти их вообще непросто. Поэтому стала задача, что делать. Естественно, я стала искать тех производителей, которые могут что-то предложить. Соответственно, это была новая какая-то технология, с которой я ранее не сталкивалась, потому что обычно это листаешь интернет, какие-то бренды осветительных приборов и выбираешь и покупаешь. Здесь совершенно другое. Это должна была быть облегченная конструкция. Нашлись люди, которые умеют работать с переработанным картоном, делать крепкие изделия и, самое главное, делать в разной плоскости гнутые формы этого камня. То есть у нас получается определенная сложная форма изделия с каменной текстурой. Это идеально подошло к нам в проекту. Также в этой квартире есть несколько стен в скальной поверхности. Нам нужна была идеальная скала, но немножко балансированно и сдержанно. Соответственно, в квартирах также не просят скалы, и
эту технику мало кто применял раньше, и раньше это делалось арт-бетоном, это делали скульпторы, сейчас это можно сделать разными видами штукатурки и тому подобное, но в то же время мне пришлось все равно найти людей, которые смогут изобразить нам идеальную скалу. Изначально проект ставишь какую-то текстуру штукатурки на стене. Когда приходит время, клиент выбирает, что ему больше нравится. Мы сделали много пробников, и клиент выбрал то, что ей подошло. И эта штукатурка, она хорошая по качеству, по составу, она натуральная абсолютно. Здесь извести частицы мрамора дробленого. Эта технология использовалась еще 500 лет назад у итальянцев. Но состоит сложность в том, что нанесение ее на больших площадях с каким-то временным отступом дает стык, видимый стык. И поскольку у нас здесь в проекте двери уходят в потолок, и у нас нет разницы и перепада между потолком в одном помещении и в другом помещении, у нас единая цельная поверхность, то рабочие столкнулись с такой задачей, что они начинают вести штукатурку на потолке, останавливаются для того, чтобы просто элементарно передохнуть, и приступают дальше, и появляется тот самый стык, о котором я вам говорила ранее. И на такую большую площадь сделать единую поверхность без стыков оказалось огромной сложностью. Это титанический труд, но мы с этим справились. У нас получилась идеальная поверхность на потолке. Несколько слов о планировке этой квартиры. Изначально она состоит из двух квартир. Первая – это вот эта зона, вторая квартира – это вот эта. Из холла мы попадаем в детскую зону. Одна комната детская побольше. Мы здесь расположили хорошую гардеробную, ванная из травертина с 2 умывальниками. Также вторая детская чуть поменьше и постирочная зона. В правом крыле у нас расположена мастер-зона с кабинетом, со спальней, с мастер-санузлом, с хамамом и большой гардеробной вместительной. Также в правом крыле немножко обособлено на месте квартиры маленькой площади. У нас расположена кухня-гостиная из-за того, что здесь открывается прекрасный вид из окон. Кухня тоже на самом деле у нас долгая история, но она была долго в процессе визуализации. Она шпанированная, она с всей возможной техникой, но она абсолютно скрытая. То есть вроде как есть кухня, а кухни нету. В неиспользуемом состоянии она у нас идет динамичной шпанированной поверхностью. А когда нужно, ее открывают, и получается у нас рабочая поверхность. Этот интерьер наполнен деталями, элементами в мире, которых больше нет. Они есть только здесь, и в этом плане это уникальный проект. Очень интересно было работать с такими деталями, и в то же время сложно, потому что, допустим, дверь, у нас есть дверь с радиусом арочного типа, но она invisible. Это сложнейшее изделие, над которым нам пришлось потрудиться, и мы придумывали разные решения, потому что, опять же, ты не пойдешь в магазин и не купишь, и не спросишь у производителя дверей, как это сделать. Также здесь уникально все освещение до единой брашечки, потому что у нас здесь все слеплено руками из того же самого картона и под размер, и с какими-то моими идеями, допустим, как вот люстра над обеденным столом. С ней вообще очень связана интересная история. Изначально обеденная зона у нас очень тяжело складывалась. Было предложено много идей, много отрисованных эскизов, но как-то что-то где-то и не подходило. И потом однажды я листаю интернет, листаю итальянские магазины мебели, и на фотографии просто вижу, стоит ваза. Ну, соответственно, ваза стоит вертикально, но у нее идеально подходит форма под наш обеденный стол. Вот прям в это место. И я звоню, соответственно, человеку, который занималась производством светильников из картона, показываю эту вазу и говорю, ее надо просто перевернуть, и у нас получается тот светильник, который нам нужен на обеденным столом. И, в общем-то, вот этот светильник – это ваза.
Наверное, вы обратили внимание на многочисленный декор на стенах в виде панно. Это все российские авторы. И самое интересное, наверное, символичное висит в спальне хозяев, потому что называется оно «Слияние» и несет историю о любви, о семейных ценностях и переплетении нитей. Также у нас есть панно, которые висят в холле. Тоже интересные, потому что они выполнены из шнура с металлическими вставками. Особая техника макраме, но оно не смотрится слишком макрамешным, скажем так. Оно смотрится очень элегантным и видным. В этой квартире у нас с клиентами сложились такие просьбы, чтобы все было как на визуализации. И, соответственно, даже если вдруг я немножко отступала от этой картинки, той или иной, предлагая какое-то другое изделие, клиенты: Елен, мы хотим как на визуализации. Соответственно, у нас в холле при входе на кадре было кашпо с сухоцветами, с пампасной травой. И в режиме уже декора встал вопрос о том, кто это будет делать. А волею судеб я сама умею собирать такие композиции и делать эти вещи. И вот при подготовке квартиры к съемке вечно бегаешь, носишься, потому что ничего не успеваешь. И стоит кашпо, который мне надо наполнить. И в результате здесь грубая пшеница, которая, представьте, сток сена. Вот это оно и есть. И пока я это все собирала, у меня все руки были исколоты, порезаны этой пшеницей. Деваться было некуда, потому что элементарно я просто не догадалась купить перчатки для того, чтобы оставаться с прекрасными руками. В общем, вот такая история тоже. Примечательно, что в этом интерьере есть немножко чего-то мексиканского. Это просматривается в каменистых поверхностях многочисленных. И терракотовый цвет также сложный. Какие-то элементы немножко где-то отдаленно перекликаются с цивилизацией ацтеков, древних майя. Наверное, на каждом объекте есть сложности. Даже те дизайнеры, исполнители своей работы говорят: ой, у нас все как по маслу пошло. Ну, это огромный процесс, где участвует большое количество людей и много факторов, и от клиентов, и от строителей, и от подрядчиков. В общем, это действительно очень длительный большой процесс, который требует максимальной концентрации. Он не может быть простым. Но конкретно этот проект, он с учетом всех сложившихся факторов, даже тех, когда мне писали в соцсетях, что ой, скала, люди хотят пещеру. Но я всегда знала, что в конце получится то, что вот у нас изначально получилось на реализации, только еще с большей теплотой, потому что когда мы находимся конкретно в пространстве, нас уже обволакивает текстиль, мы уже видим какие-то тени, свет, хорошо чувствуем это, ощущаем кожей. Соответственно, мы воспринимаем это пространство еще более теплым, потому что мы уже в нем находимся. И когда приходит вот такой клиент, как этот, получается уникальный проект, получается самовыразиться и проявиться именно моему творчеству, таланту, моим умениям именно в таких интерьерах. То есть не, скажем так, штамповкой нельзя, нехорошее слово, не вот в таких однотипных, скажем так, да, а вот в каких-то таких необычных. Именно здесь проявляется все, что ты можешь из себя выдать, проявляется в этих стенах.